Старый Новый год, чтобы праздновать, чтобы. Это старое все такое, некрасивое, очень старое. Моя бабушка отвечала Новый год старый. Вот зачем праздновать старый некрасивый Новый год? Это вообще некрасиво. Его отвечали очень много. Бабушка моей бабушки все празднуют старый Новый год. Придумали, чтобы вспоминать о Новом Новым годом. Старый Новый год я буду отмечать с мамой.